Здорово! Это 617 в розыгрыше, блядь. Сегодня мы для вас споем песню «Сектора газа. Сельский туалет». Туалет! И лучше кайфа нет, чем новый туалет. Стоит саду сверкать, отражая солнце свет. Сельский туалет! И лучше кайфа нет, стоит саду сверкает, отражая солнце свет. Сегодня мы здесь, в просторах, прериях Екатеринбурга. Как называют это? Простонародье? Калинка-моя. Калинка-малинка, малинка моя, за мной пиво уронил. Малинка моя! Дождем остались мы вдвоем. Дыши со мной еще один день. Я буду считать часы. Прижми ладонь к груди моей. Прикоснись ко мне, дай понять, что мы живы еще. Только мы никого больше нет. Сегодня у нас Пансу Гейм. Я этим говном пиздец объелся уже. Мы нашли потрясающую кормушку с просом. Вот. Нужно посмотреть, вот смотрите, видите? Теперь тот, кто проиграет, съест это все нахуй, блять. Ой. Су-е-фа. Каша? Су-е-фа. Блять. Понял, ты должен себя проглотить, урод. Не улыбайся в камеру, даже мне грустно. Во-во-во. Все, высыпай и тоже еще проглотить, короче, будешь. Вот так вот. Так и вкусно, на самом деле, если... Если придираться к тому, что это, блядь, птичий корм, как бы, это, в принципе, неплохая. Ой. Есть на Ричарда Никсона похож здесь. Имя твой рот. Да. Да. Блядь, невозможно это проглотить, блядь. Мне надо что-то запить. А снег покушай. Ладно. Так то уже. Это очень мерзко. Просто огромная птица в парк прилетела, блядь, и съела еду от птиц. Блядь, это полное говно. Это полное говно. Я раз поехал на шашлык, шалавы наши пригласили. Лагерный ящик пёр, как был. Наконец пузырь распили, потом настал я пузырь. Подруга! Да сука! Обрудок!